Черного моря до Белого моря пылала фронтами страна. И общими были и радость, и горе. Сплотила народы война. В полях под Москвою немало осталось отважных сибирских солдат, и новой волной надвигалось сражение за Сталинград. Шли к Волге фашистов стальные колонны, бесчисленностью велики, но мчали на запад, набив эшелоны, сибирские наши полки. И с яростно вспыхнувшей силой пылинной на полчища лютых врагов обрушились грозные лавины дивизии сибиряков. Пусть земли Сибири войной не объяты, но каждый друг другу был брат. И с братьями бились у Волги буряты, чтоб враг не вошел в Сталинград. Штандарты фашистских дивизий хваленых нарвались на стену огня, на стену народов, навеки сплоченных, чья дружба была, как броня. Что рвали штандарты, себя не жалея, и в 40-победном году швырнули их на землю, к стенам мавзолея, у мира всего на виду. Смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось бы сказать. Стань над рекою, забыли меня встречать. Встречал.